И сдохли все вокруг, кроме меня. Спасибо. Ну да, тебя тут убили уже моба. Походу. Какой ты жестокий. Почему у меня, ну, не типа не засчитывается? Что это? Никита, что ты делаешь? Закидываем телами. Подождите, сейчас сгорит уже весь костер-то. Он тоже туда прыгнул? Ну, типа, не знаю. Странный тип, ну ладно. Ну, Сейчас он же... многовато частей было.